Ты когда-нибудь замечал желуди с маленькой аккуратной дырочкой? Это не случайность, это желудевый долгоносик. С виду маленький жук с длинным носом, но этот нос настоящая биологическая дрель. Самка может сверлить желудь часами, пока не прогрызет твердую оболочку. Потом откладывает внутрь личинку и аккуратно запечатывает отверстие. Дальше начинается самое интересное. Личинка вылупляется внутри желудя и поедает его изнутри. Она полностью под защитой. Ни птицы, ни хищники ее не видят. Фактически желудь становится инкубатором. Когда личинка вырастает, она прогрызает выход, падает на землю и зарывается в почву. Там она может провести зиму, а иногда даже несколько лет, ожидая подходящих условий. И только потом появляется новый жук с тем самым длинным носом. Природа придумала идеальный сейф, и ключ к нему длинный носик. Подписывайся на канал и ставь лайк. Пока.